Среди старинных домов русских крестьян, которые жили в эпоху конца 19-го, начала 20 веков, затаился вот этот небольшой домик, где любой желающий мог в буквальном смысле залить свои горести и печали, которых было у каждого жителя до революционной России, хоть отбавляй. Старинный кабак, словно закадычный друг или психотерапевт, а в иных случаях и тренажерный зал, это уж как пойдет, никогда не пустовал людей повидать, в кабаках побывать, говорили наши предки. Чего тут только нет – косушки, четверти, штофы на любой вкус и кошелек. Наших предков-земляков не останавливал и тот факт, что в Шушинской волости за чрезмерное употребление водки применялось наказание розгами. В данное общественное питейное заведение привозили виноводочную продукцию с заводов братьев Даниловых. Это купцы первой гильдии, Заводы в Минусинске в знаменке, винокуренный завод, ассортимент, водка, наливки, настойки на местных ягодах травах. Причем за качество своей продукции братья получали призы на международных выставках в Париже, Мадриде, на острове Корсика. Хлебное вино у водки было еще такое название довольно употребимое. Да? Хлебное вино столовое, вино, столовое вино номер 31 один по прискуранту. Ведро вина 8 рублей 12 литрового. Вино и в бочках привозили, и в бутылках. Водочные бочонки пятиведерные были, и в стеклянных бутылках продавали, как и сейчас. Но опьянство а на Руси было вот такое же, как вот и сейчас, или все-таки более уверенно? Вообще говорили, пока не появилась водка на Руси, не было такого повального пьянства. Мед пиво пил, по усам текло, в рот не попало. То есть вот то, что пили раньше, это не настолько было, в общем-то, плачевно. Когда 31 января 1865 года в Санкт-Петербурге великий русский ученый Дмитрий Менделеев защитил докторскую диссертацию под названием «О соединении спирта с водой», он и не подозревал, что именно это, на первый взгляд, рядовое событие в мире науки будет считаться днем рождения русской водки. И, конечно, отмечая этот день, всегда следует помнить, что алкоголь наносит непоправимый вред здоровью. Во всяком случае, некоторые наши земляки однозначно высказались по поводу распития этой прозрачно-бессветной жидкости. И вообще ваше отношение к этому напитку? Негативное. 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 Поэтому к водке негативное отношение. И чтобы народ меньше пил. Личному отношению я вообще не пью водку. Трезвенник. Да. Всем. Желаем всем вести трезвый образ жизни.